Всем привет! Это распаковка для портала Игры и игрушки, и у меня на столе текстильная интерьерная кукла ручной работы кукольного цеха «Нежный ветер». Высота около 38 сантиметров. Это бабушка-кружка, и написано стихотворение о ней. Помните, как было уютно, когда бабушка заваривала чай в большом фарфоровом чайнике и накрывала его грелочкой на чайник, чтобы раскрылись чаинки и чай был ароматнее. Вот и с этой бабушкой-кружкой у вас будет уютно и неторопливо. Размер грелки рассчитан на большой заварочный чайник или небольшую кастрюльку, чтобы овсянка набухла и супчик не остыл. Голова и ручки куклы выполнены из трикотажного полотна. Сложная прическа из льняной пряжи. На щечках румянец, доброе выражение лица и есть очки, как полагается бабушкам. Фарточек и рубашка из хлопковой ткани и вот такая красивая накидка. Основа грелки из льна, утеплитель синтепон, и по низу есть утяжка для регулировки. Бабушка сложила перед собой ручки и ждет, когда все приготовится. Такая кукла создаст приятную и спокойную атмосферу, особенно там, где есть дети. И на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал Клуб Игры и игрушки. И до встречи в следующих видео. Всем пока!